Сентябрь 2025 года принес рекламному рынку целый пакет нововведений. Этой темой в Крыму обеспокоены многие. И сегодня они собрались в Ахмеджите, в гостинице «Москва», где проходил мастер-майнд по рекламе и продвижению в интернете 2025, организованный известным юристом, блогером, основателем онлайн-школы «Ваш референт» Рианой Османовой и Эфтаде Беркович, юристом для онлайн-бизнеса. Тема сегодняшнего мастер-майнда, по поводу которого мы вообще здесь собрались, это запрет рекламы с 1 сентября 2025 года. Несмотря на то, что уже октябрь, до сих пор многие не разобрались. Сегодня мы с коллегой Эфтаде Беркович, юристом, которая является практиком в этом вопросе, разбирали конкретно, точечно вопросы каждого, кто может вообще с этим столкнуться, кто ведет в социальных сетях какие-то страницы, пытается продвигаться или продвигать в том числе свой бизнес в первую очередь, да, потому что для них это в первую очередь актуально. В первую очередь мы должны понимать, что именно запрещено, эта реклама, и где именно запрещено, потому что многие, услышав про запреты, решили, что это вообще касается любой рекламы везде, в том числе даже не в интернете. Для чего нужно это обновление? На самом деле оно направлено именно на блогеров, которые занимаются рекламой. Это в целом не коснется бизнеса, который просто ведет свою хозяйственную деятельность и рассказывает о себе. На мероприятии мы обсудили, что является рекламой, что является информированием, внесли в ясность для предпринимателей, как можно себя продвигать по новым правилам с учетом запрета на размещение рекламы на запрещенных площадках, и успокоили предпринимателей о том, что они могут рассказывать о своем бизнесе и работать безопасно, с учетом того, что теперь о правилах этого они знают. Они раскрывают ту тему, которую никто не говорят. Да? То есть мы то ли додумываемся, то ли догадываемся, но сегодняшний день нам донес все то, что мы хотели узнать, задали вопросы. Лично я связана с недвижимостью с 2008 года, я кадастровый инженер, я агент по недвижимости. Для меня эта сфера, знаете, такая, она публичная. Очень много мы выставляем ее в социальных сетях. Это наш основной механизм для продвижения и для продаж. Поэтому для меня эта тема была очень актуальна. Легально мы работаем именно в сфере социальных сетей, да, либо нет. Можно это делать, нельзя, что нам за это грозит, как это делать. Получили очень много интересной информации, очень много есть над чем подумать. И в дальнейшем, я думаю, чтобы мы не наделали этих ошибок и не попасть на какой-то там штраф. И спасибо девочкам, что дают качественную, достоверную информацию на конференциях. У нас с мужем семейный бизнес, мы выращиваем цветы, также продаем посадочный материал. И в этом вопросе нам очень помогает ведение странички в социальных сетях. И в связи с последними нововведениями у меня возникло очень много вопросов, и это наложило большой отпечаток на то, как я стала вести страницу в последнее время. У меня возник ступор, я не знала, можно что-то выкладывать, нельзя, а не последует за это штраф или наказание. Сегодня 4 часа пролетели просто на одном дыхании, у меня все мои вопросы закрыты. В целом, что создаете такие мероприятия, потому что это ценно для каждого блогера, для каждого предпринимателя в Крыму. Пришла, чтобы узнать, как в дальнейшем продвигаться во всех соцсетях в целом, учитывая законы, потому что все перестраивается, и хочется свою работу также перестроить в лучшее русло. Я занимаюсь парфюмерией. Сегодняшнее мероприятие было очень информативно, потому что я так или иначе связан с этим, с соцсетями. Было очень много интересных вопросов, на которые я нашел ответы. Информация, которую я сегодня получил, конечно, буду применять.